это хорошо, если он сюда пришел. Да. Видишь, как что захотела. Люди такие сзади. Сначала я вышел. Арина, правильно, там деле снимать видео. Is bij ons de spiegel. Zie je de meisjes in jas in de dingen. Пошел, смотри, дальше он идет сюда. Он сейчас зевает. Пошел, смотри, дальше он идет сюда. Он сейчас к тому зеркалу подошел. К окну посмотри. Я не хочу. Арин, не прислоняйся так сильно, ты загораживаешь всем вид. Ну что? Maar ik zie de jas Потом die поймать, чтобы Ариша не отвлекалась.